오늘은 사도행전 19장 8절부터 20절입니다. Здесь сегодня мы с вами рассмотрим книгу Деяния, 19 главу с 8 по 21 стих. 네, Девят- 이 통역자가 읽어주세요. Давайте все вместе хором. Вы у себя, я буду читать. Вместе зачитаем с вами слово. 19 глава с 8 по 21 стих. Придя в синагогу, он небоязненно проповедовал 3 месяца, беседуя и удостоверяя о Царстве Божьем. Но как некоторые ожесточились и не верили, злословя путь Господень перед народом, то он, наставив их, отделил учеников и ежедневно проповедовал в училище некого тирана. Это продолжалось до 2 лет, так что все жители Асии слышали проповедь о Господе Иисусе, как иудеи, так и елены. Бог же творил немало чудес руками Павла. Так что на больных возлагали платки и опоясания с тела его, и у них прекращались болезни, и злые духи выходили из них. Даже некоторые из китающихся иудейских заклинателей стали употреблять над имеющими злых духов имя Господа Иисуса, говоря: «Заклинаем вас Иисусом, которого Павел проповедует». Это делали какие-то 7 сынов иудейского первосвященника Скевы. Но злой дух сказал в ответ: «Иисуса знаю, и Павел мне известен, а вы кто?» И бросился на них человек, в котором был злой дух, и, отделив их, взял над ними такую силу, что они нагие, избитые, выбежали из того дома. Это сделалось известно всем живущим в Ефесе, иудеям и еленам, и напал страх на всех их, и величаемо было имя Господа Иисуса. Многие же из веровавших приходили, исповедуя и открывая дела свои. А из занимавшихся чародейством довольно многие, собрав книги свои, сожгли перед всеми и сложили цены их. И оказалось их на 50 000 драхм. С такой силой возрастало и возмогало слово Господне. Когда же это совершилось, Павел положил в духе, пройдя Македонию и Ахаю, идти в Иерусалим, сказав: «Побывав там, я должен видеть и Рим». Аминь. 아멘. Аминь. 네. 여러분, 우리는 지금까지 와 있는 응답부터 먼저 확인해야 됩니다. Нам с вами следует удостовериться в ответах. 하나님께서 이미 여러분한테 주신 응답이 뭔지 먼저 점검을 해보시기 바랍니다. Я желаю, чтобы каждый из вас проанализировал, какие ответы уже Господь даровал каждому из нас. 자, 우리가 캠프를 시작하면서부터 굉장히 중요한 응답들이 오기 시작합니다. Начиная кэмп, уже приходят важные ответы. 저는 12지역에 교회를 세우겠다. 이렇게 캠프에 대한 계획을 세웠거든요. Я вот составил для себя план, чтобы в 12 местностях планировать кэмп. 예, 예수님께서 12 제자를 찾아서 지역마다 파송하셨잖아요. Так Иисус тоже обнаружит 12 учеников и туда же отправляет в эти места учеников. 그래서 저도 12 제자를 찾아서 12 지역에 교회를 세우고자 기도 시작했습니다. И таким же образом я тоже начал молиться, чтобы найти 12 учеников и чтобы в этих 12, чтобы также отправлять в 12 местах учеников. 네, 그 기도를 하고 있는데 하나님이 최근에 해외 어느 나라에 준비된 제자를 만나게 하셨어요. И вот уже на протяжении нескольких дней молюсь об этой молитвой, и Господь однажды приложил ученика с зарубежной страны. 그 제자는 저하고 같은 기도 제목을 갖고 있더라고요. И удивительно, этот ученик имеет одинаковые темы молитвы со мной. 예, 자기가 살고 있는 그 지역에 교회를 세우고자 하는 기도 제목을 갖고 있었어요. Он тоже имел такую тему, чтобы в той местности, где он живет, утвердить церковь. 자, 그러니까 우리는 그냥 바로 마음이 통했습니다. 네. Таким образом, я и этот человек, мы имели одно желание, одно сердце. 그러면 이제 그 제자를 중심으로 해서 그 지역에 제자들이 또 준비되어 있겠죠.
И, конечно же, в окружении этого ученика верю, что Господь приложил еще других учеников. 네, 그래서 저는 또 그 지역을 놓고 기도를 하면서 어, 또 캠프 들어갈 날을 찾고 있습니다. И вот сейчас я молюсь за эти места, 네. и мы назначим день кемпа, и, несомненно, войдем в это место. 또 며칠 전에 예, 제가 한 어떤 분하고 전화 통화를 하게 됐어요. А также недавно у меня был звонок с человеком. 어, 근데 그분이 주변에 이렇게 교회가 없이 방황하는 사람들이 많다고 하더라고요. И этот человек говорил, что в его окружении очень много людей, которые, не имея церкви, блуждают. 그래서 제가 그분에게 그럼 그 사람들 그냥 두면 안 되고 우리가 그 지역에 교회를 세우자 그랬어요. И я же в ответ сказала, что таких людей нельзя оставлять, давай в этом местности мы откроем церковь. 예, 그래서 그분이 너무 기뻐하면서 준비하겠다 하더라고요. Этот человек, услышав, он сказал, что хорошо, да, я с радостью буду готовиться. 자, 여러분 캠프를 시작하면 이렇게 하나님께서 길을 열어주시고 문을 열어주시는 겁니다. 예. Таким образом, когда мы начинаем кэмп, Господь, несомненно, открывает двери, открывает путь. 자, 우리가 이제 그런 하나님의 응답을 보는 눈이 있어야겠죠? 네. И, конечно же, нам необходимо увидеть, должны открыться глаза, чтобы увидеть Божий ответ. 자, 이렇게 캠프는 그리스도의 빛이 비춰지는 겁니다. Таким образом, кэмп — это когда сияет свет Христа. 그 빛 앞에 흑암은 무너지고 생명은 살아나는 겁니다. И над этим светом разрушается тьма и оживотворяются жизни. 예. 그리고 우리는 아주 세밀하게 성령의 인도를 받아야 돼요. А мы с вами важно в кемпе получать четко водительство Духа Святого. 그리고 우리는 모든 동기를 없애고 복음을 위한 원네스로 들어가야 돼요. А также отбросив все мотивы и войти в единство благой вести. 자, 그렇다면 캠프 이전에 우리는 무엇을 준비해야 됩니까? Если это так, то что нам нужно заблаговременно подготовиться к кемпу? 자, 개인은 영적인 상태를 준비해야 되지. Каждый лично из нас должен подготовить свое духовное состояние. Это первое. 네. 여러분의 영적 상태를 볼 수 있는 중요한 그 방법이 한 가지 있어요. Есть очень один способ, которым можно увидеть свое духовное состояние, проверить духовное состояние. 매일 주일부터 시작해서 매일 하나님이 나에게 주신 말씀이 뭔가 그걸 찾으셔야 돼요. Необходимо обнаружить каждый день, начиная с воскресенья, каждый день найти, какое слово Господь же дал мне. 또한 내게 주시는 응답이 뭐고 내가 기도할 제목이 뭔가 이걸 찾으셔야 돼요. Нужно также обнаружить, какой ответ же Бог дал мне и какие темы молитвы нужно выявить. 여러분이 그 시장 갈 때도 그냥 아무 생각 없이 가서 시장 가서 아무거나 사오진 않죠? Ведь никто из нас же, пойдя рынок, идет без всяких планов. 냉장고를 열어보고 어떤 식품이 필요하구나, 어떤 식재료가 필요하다, 그걸 결정을 하잖아요. Сначала мы что делаем? Мы сначала открываем холодильник и смотрим, чего нет, каких продуктов нет, и затем мы идем в магазин и закупаемся, так? 그리고 필요한 것이 있나, 여러분이 마트에 갔는데 너무 좋은 게 딱 있다, 그럼 되게 반갑잖아요. 예. И, конечно, вы видите, что этого нет, видите, идете в магазин и видите, что вам это необходимо. 그렇게 응답을 확인하고 여러분이 받을 응답에 대한 기도 제목을 붙잡는 게 되게 중요한 거예요. 예.
И такой же принцип в ответе. Нужно сначала удостовериться в ответе и выявить тему молитвы для того, чтобы получить ответ. 그리고 전도도 마찬가지입니다. 지금 하나님이 내게 주신 전도의 응답이 뭔가 확인해야 돼요. И также относительно проповедования нужно найти через проповедование, какой ответ желает Господь дать мне. 그러면 앞으로 들어가야 될 현장은 어디고 만나야 될 사람은 누군가 이런 계획이 나오죠. И затем выходит план, куда я должен идти и с кем я должен встретиться. 예, 그곳을 매일 찾는 것을 오늘의 말씀, 기도, 전도 이렇게 삼오늘이라고 합니다. И обнаружить это все мы называем три сегодня. Это сегодняшнее слово, молитва и проповедование. 예, 여러분이 자신의 영적 상태를 볼 수 있는 가장 좋은 방법입니다. Это самый наилучший способ, чтобы увидеть свое духовное состояние. 예, 그게 늘 보여져야 됩니다. 예, Важно, чтобы оно всегда виделось. 그럼 여러분은 지금 성령 인도 속에 있다는 증거예요. 예, Если это так, то это свидетельствует о том, что вы находитесь в руководстве Духа Святого. 예. 이걸 놓치는 사람은 맨날 무엇을 먹어야 되지? 무엇을 입어야 되지? 무엇을 마셔야 되지? 맨날 그 걱정만 하고 살지. Если это упустить, если это упустить, то будем думать о том, во что одеться, что поесть, что пить. 예수님께서 말씀하시길 그건 하나님 안 믿는 이방인들이 하는 것이라고 했어요. Иисус сказал на все, что об этом просят язычники. 하나님 자녀인 너희는 하나님이 다 너희 필요한 것을 책임지신다. А вы, чадо Божье, Господь знает все ваши нужды. 그러니 너희는 그 모든 걸 하나님께 맡기고 먼저 И по- 하나님의 나라와 하나님의 의를 구하라. 그랬어요. Поэтому Господь говорит, что все это поручите мне, ищите прежде всего Царство Божие и правды Его. 예. 에, 그리고 교회는 어, 이번 캠프의 주제가 뭘까? 요걸 찾아야 돼요. А церковью важно обнаружить, 음. какая главная тема кемпа. 그러면 거기에 맞는 기도 제목이 만들어지겠죠. 네. И в соответствии темы будут темы молитвы. 예를 들자면 저 같은 경우는 지난번에 말씀드린 것처럼 추석 한국의 명절 때 다민족 유학생 캠프가 되겠다. 요 주제를 잡은 겁니다. Допустим, в моем случае, приведу пример. Были корейские праздники. У меня была тема, чтобы провести кемп среди иностранцев. 예. 그렇게 하니까 이제 어, 기간도 나오고 또 어떻게 해야 될지 방법도 나오는 거죠. 네. И на основе этой темы мы выявили период кемпа и также выявили способ, как провести этот кемп. 예. 그리고 같이 캠프할 사람도 친구성이 되는 겁니다. И также образовался команда. 그럼 이제 기도할 제목이 나오겠죠. 예. И затем, что должны быть выявлены темы молитвы. 예. 이렇게 여러분이 캠프 전에 준비할 게 있는. И таким образом, есть вещи, которые мы готовимся до кемпа. 자, 두 번째 시간에는 우리가 성령 인도받는 한 팀에 대해서 말씀 나눴어요. Во второй лекции мы с вами говорили об одной команде, которая получает водительство Святого Духа. 예. 저는 대학 선교를 위한 성령 인도받는 한 팀이 있거든요. У меня есть команда, которая молится и проводит кемп миссионерства университет, университетов. 예. 그리고 이제 저는 최근에 치유 캠프를 한 팀을 찾고 있어요. И недавно я сейчас молюсь и нахожу кемп, в котором
мы будем проводить кемп исцеления. 예. 그리고 후대 캠프할 팀을 또 찾고 있고. И также нахожу команду, где будем проводить кемп с следующим поколением. 예. 다민족 캠프할 팀을 또 만들고 있습니다. Также молимся за кемп, в котором будем вести кемп иностранцами. 자, 이제 이런 팀이 만들어지면 그분들하고 우리는 삶 오늘을 계속 나누는 거. Таким образом, если создается команда, вот на основе с этой командой, с участниками команды, мы проводим 3 сегодня. 그리고 같이 계속 기도하는 거죠. И далее что делаем? Каждый день молимся. 그러면 분명히 성령께서 인도하시게 돼 있어요. И тогда, несомненно, Дух Святой будет водить, 거기서 руководить. 하나님이 만남과 사건을 여시는 거죠. И в этом руководстве Господь дает встречи, Господь дает события. 그래서 우리는 제자를 찾는 겁니다. 네. И таким образом находим учеников. 하나님이 준비해 놓은 그런 제자가 있습니다. Несомненно, есть ученик, подготовленный Богом. 자, 그러니까 우리한테 하나님이 어떤 사건을 일으키실 때는 다 이런 캠프로 연결되는 겁니다. 네. Раз Бог допускает какие-то события в нашей жизни, то Господь это все вводит в кемп. 자, 그리고 우리 지난 시간에 전환점을 보는 캠프에 대해서 했어요. На прошлой неделе мы с вами на третьей лекции рассмотрели кемп, в котором должны видеть точку переворота. 이제 바울은 사실 아시아 지금의 튀르키예, 터키 그 지역을 캠프할 계획을 갖고 있었거든요. Мы рассмотрели с вами на примере Павла. Павел хотел изначально провести кемп в Асии. 그래서 거기를 가려고 하는데 성령께서 계속 막으시는 거예요. Он хотел пойти туда, но Дух Святой не давал ему идти туда. 그 이유가 뭐냐면 다른 곳으로 가라는 겁니다. А в чем была причина? Потому что Бог сказал идти в другое место. 그 바울이 밤에 기도하다가 환상을 보고 그때 깨달은 거예요. И апостол Павел, ночью молясь, он тогда осознал. 그래서 마케도냐로 가게 된 거죠. Таким образом, Господь направил его в Македонию. 예. 거기 갔는데 첫 번째 도시 빌립보에서 루디아라는 제자를 만났어요. Пойдя туда, первый город, куда он вошел, это был местность Филипповой, и там он встретился с учеником Лидии, с 예. Лидией. 그 루디아를 중심으로 해서 빌립보에 지교회가 세워졌죠. И на основе Лидии была утверждена поместная церковь Филипповой. 또 데살로니가에 갔는데 야손을 만난 거. Пойдя в Фессалонику, Павел встретился с Ясоном. 그리고 또 거기에 교회가 세워졌죠. И там тоже утвердилась церковь. 그리고 베레아 지역에도 또 제자들을 만난 거. И также, пойдя в Вервию, он там встретился с учениками. 그리고 나중에 고린도까지 갔어요. 아가야 지역 지방의 고린도. 거기에서도 브리스길라 아굴라 부부를 만나. А Павел направляется в Коринф, там встречается с учеником Прискилой и Акилой. 자, 그러니까 하나님은 유럽으로 가라는 것이었어요. Таким образом, Божий план заключался, чтобы Павел пошел в Европу. 이렇게 문이 막힐 때 그때가 전환점이다. Таким образом, когда закрываются двери, это шанс для того, чтобы увидеть другое. 그리고 지난주에 제가 말씀드린 것처럼 저는 올해 그 여름에 아프리카 캠프를 가려고 했는데 하나님이 그걸 막으셨어요. И также я говорила на своем примере о том, что изначально я планировала поехать в Африку, но Господь закрывал двери. 대신에
118개 나라에서 온 사람들이 약 10만 명이 모여 사는 안산이라는 도시에서 거기서 다민족 유학생 캠프를 하게 하셨습니다. И также Господь позволил провести кемп в городе Ансан, Южной Корее, где находится около 1 иностранцев, и приехавших с 118 стран. 거기에서 아주 중요한 제자들을 만났어요. И там я встретила очень важных учеников. 그리고 우리는 또 올해 명절 때 그 뒤로 한 2달 만에 또 다른 도시, 대전이라는 도시에서 또 다민족 캠프를 하게 된 겁니다. И еще, когда были недавно корейские праздники, спустя 2 месяца провели еще раз кемп на основе иностранных студентов, которые приехали в Корею и в городе Тэджон. 이렇게 문이 막힌 것 같지만 알고 보니까 새로운 문을 여시는 응답이었어요. То есть казалось бы, что закрылись двери, но Божий план заключался, чтобы мы увидели другую сторону и там нашли ответ. 그래서 가보니까 새로운 현장이 기다리고 Пойдя туда, мы увидели, что Господь подготовил нас новую местность. 또 안 갔으면 절대 못 만난 하나님이 준비하는 새로운 제자들이 만나신 겁니다. Были подготовлены новые ученики, новые встречи, с которыми, если мы не пошли туда и не могли бы встретиться. 자, 여러분이 지금 여기까지 메시지를 지금 들었어요. Мы с вами прослушали до этого момента все лекции. 여러분한테 교재를 다 보냈으니까 교재를 보면서 말씀 들으세요. Были отправлены материал, поэтому тоже прошу обратить внимание. 자, 이제 오늘은 어, 황금어장 캠프입니다. Сегодняшняя тема называется «Кэмп золотой жилы». 오늘로써 제가 캠프 특강을 마무리합니다. 네. На сегодняшнем, получается, дне мы заканчиваем особенную лекцию про кэмпа. 자, 오늘 마지막 강의는 이 하나님이 준비해 놓으신 황금어장을 찾아서 선택하는 겁니다. Сегодняшняя тема называется «Золотая жила», «Кэмп золотой жилы, подготовленный Богом». 그리고 거기에서 집중 캠프를 하는 거죠. И пойдя в эту местность, проводить кэмп сосредоточенно. 자, 사도행전 19장 1절에서 7절에 보면 제자가 준비된 지역이 있었어요. 네. Если посмотреть Деяния 19 главы с 1 по 7 стих, то были места, где были готовы ученики. 사실 바울은 이제 2차 선교행까지 마치고 예루살렘 교회 가서 보고를 다 했습니다. И на самом деле апостол Павел, закончив второе миссионерское путешествие, пришел в Иерусалим и сделал отчет кемпа. 그리고 바울은 이제 3차 선교여행을 준비하고 있었어요. И теперь он находился в процессе третьей поездки, путешествия миссионерства. 그러는 가운데 하나님의 뜻이 있으면 다시 이 에베소로 오겠다는 생각을 하고 있었거든요. Но также у него были мысли, если есть воля Божья, то он хотел вернуться в Ефес. 바울이 이전에 사도행 18장에 보면 이전에 에베소에 잠깐 들린 적이 있었어요. В книге Деяний 18 главе был момент, когда Павел, он вернулся в Ефес. 그게 바울이 회당에서 복음을 전하니까 사람들이 반응이 좋았어요. Когда в этой местности он вошел в синагогу, проповедовал Евангелие, увидел, что реагировали люди. 근데 바울이 에, 그 다른 계획이 있기 때문에 에베소를 떠난 겁니다. Но так как у Павла на данный момент были другие планы, поэтому он оставил Ефес и ушел. 근데 에베소에 있는 사람들이 막 바울을 붙잡았어요. 제발 더 있어 달라고.
И народ, который жил в Ефесе, они просили, чтобы он остался. 근데 바울은 거기에 브리스길라 아굴라 부부만 두고 하나님 뜻이 있으면 내가 다시 오겠다 하고 떠난 겁니다. Но апостол Павел оставил только учеников Прескилы и Акилы и пошел, и думал, что если будет воля Божия, то он вернется. 그래서 자신을 파송했던 안디옥교로 돌아왔습니다. Он возвращается в Антиохию, где изначально отправляли его. 그리고 이전에 자기가 1차 전도행 때 전도했던 그 갈라디아 땅, 부르기아 땅으로 다시 가서 제자들을 확립시켰어요. И также он отправляется в местность Галатийская местность, и там утверждал еще более твердо своих учеников. 예. 그러고 나서 바울이 예, 그 이 에베소로 오게 된 겁니다. И затем он пришел в Ефес. 음. 자, 여기 와 보니까 예수님을 믿고 있는 어떤 제자들이 있었어요. Придя в Ефес, он увидел, что были ученики, которые верили в Иисуса. 그러나 이 사람들은 요한의 세례만 알 뿐 성령의 세례를 모르는 제자들이었어요. Но это были ученики, которые знали крещение Иоаннова, но не знали крещение Святого Духа. 그래서 바울이 복음을 전하고 예수님의 이름으로 이들에게 세례를 베풀었지요. Поэтому Павел еще раз передал Евангелие и крестил их во имя Иисуса и возложил руки. 그래서 성령이 그들에게 안수 기도를 해줄 때 성령이 임하시는 거예요. И когда Павел молился, возложил руки на них, в этот же момент сошел Дух Святой на них. 예. 이 제자들이 바로 몇 명이냐면 12명이었어요. И сколько было этих учеников? Было сказано, что было 12 их. 자, 바울은 에베소에서 하나님이 준비해 놓으신 제자들을 찾게 된 거죠. Таким образом, апостол Павел обнаружил готовых учеников в Ефесе, которые 그리고 были 바울이 подготовлены Богом. 그리고 바울이 2차 선교행을 마무리할 때 바울을 따라서 이미 에베소에 와서 살고 있는 이 브리스길라 아굴라 부부를 또 만난 거죠. И в конце второго миссионерского путешествия Павел встретился с Прескилу и Акилу, которых оставил в Ефесе. 예. 완벽한 팀 구성이 된 거죠. 예. Образовалась полная команда. 자, 이렇게 한 지역에 제자들을 만나게 된 거예요. Таким образом, в местности, в одной местности Павел встретился с учениками. 자, 이렇게 이제 여러분이 캠프를 할 때 이렇게 하나님 준비하신 제자를 찾고 나면 그 제자 뒤에 큰 황금어장이 있습니다. Также, раз мы с вами тоже найдем ученика, подготовленный Богом, тогда Господь даст увидеть людей, которые спрятаны за этим человеком, увидеть золотую жилу. 제가 예전에 한 고등학생의 요청으로 그 고등학교에 들어가서 말씀 운동을 펼친 적이 있어요. Был момент, когда один учащийся подошел, сказал, чтобы а, я пришел, передал благую весть в школе. 거기에는 남편이 하늘나라 가고 이제 뭐 얼마 안 돼서 너무 마음이 힘들어하는 여자 선생님이 있었습니다. И в этой школе была одна учительница, которая недавно потеряла, получается, мужа и страдала от печали. 이분이 믿음이 좋은 분인데 아주 갈급한 상태였어요. И этот учитель, она сама по себе, у нее была очень хорошая вера, но была очень жаждущим человеком. 그래서 제가 그분이 모아놓은 학생들에 가서 계속 말씀 전하는데 학생들이 점점 많이 오는 거예요. 네.
И вот она собрала, получается, школьников и увидела, что эти школьники собирались часто и становилось больше. 나중에 너무 많아져가지고 그 음악실에 100명이 넘는 학생들이 점심시간에 모였어요. Их стало понемногу больше, и уже когда стало около 100 человек, мы перешли в другой зал. 그러니까 이 선생님이 너무 기쁜 거예요. 네. И преподаватель, учитель очень обрадовалась. 그 자기가 아는 그 초등학교 선생님들 있는데 그분들한테 자기 학교에 일어난 일을 얘기하는 겁니다. И вот она поделилась с таким новостью среди начальных преподавателей, что а, о случившемся. 그러니까 그 얘기를 들은 이 초등학교 선생님이 아, 그분 우리 학교도 좀 와서 말씀 전해달라고 확 부탁을 한 거예요. 네. И учителя, которые услышали, сказали, они захотели пригласить меня тоже в их школу. 그래서 제가 그 학교도 갔더니 이 선생님이 너무 준비된 제자고 막 갈급한 불신자, 신자가 모여 있는 거예요. 네. И я пошел туда, куда меня пригласили, и увидел учителей, которые действительно были подготовлены. Среди них были 그게 очень 복음, жаждущие люди. 네, 그게 복음 전했더니 막 불신자 예수 영접하고 또 갈급한 사람들이 치유되고 막 그랬어요. И тогда произошло такое действие. Неверующие, слыша благую весть, принимали, а жаждущие тоже были рады слушанному слову. 그러니까 이 선생님이 자기 친구한테 전화기로 막 이제 간증한 겁니다. 네. Вот одна из преподавательниц позвонила подружке и вот засвидетельствовала. 그때 그 친구가 왜 그분이 너희 학교만 가냐? 우리 학교도 오게 해달라 막 부탁한 거. 네. И тогда эта подружка сказала, что я хочу пригласить этого пастора тоже в нашу школу. 그래서 제가 그 학교에 또 그 친구 학교 갔더니 거기 또 에, 아주 갈급한 사람들이 모여 있었어요. 예. И я пошел опять снова в третью школу, и пойдя туда, увидел, что там тоже были жаждущие преподаватели, жаждущие люди. 했더니 이 사람이 모인 이곳에 응답이 오기 시작하니까 또 이 사람이 아는 남자 선생님이 있는데 그 선생님이 또 자기 학교도 오게 해달라는 거. 네. Значит, были преподаватели, которые тоже услышав, тоже захотели, там засвидетельствовали о всей ситуации, случившемся. И один учитель тоже пригласил меня в их школу. 그때 이 선생님이 막 찬송가를 틀어놓고 제가 올 동안 막 사람들 모아놓고 막 기다리고 계신 거예요. Там, получается, преподаватель включил восхваление и ждал, пока я приду. 네. 이분이 고민을 얘기하는데 자기가 교회 가서 앉아서 자기 교회 목사님 설교를 들으면 맨날 졸리대요. 네. И этот преподаватель, то есть поделился со мной тем, что я тоже хожу в церковь, но когда я в своей церкви, я постоянно на слове засыпаю. 희한하게 여기 목사님이 오시는 이곳에서 여기 학교에서 말씀 들을 때는 하나도 안 졸리대요. Он говорит, как ни странно, и когда я слышу Слово Божие здесь, в школе, я вообще 제가 не сплю. 물어봤어요. 당신 교회에서 예배 시간에 언제 졸리냐 그랬더니 목사님이 설교를 시작하면 그때부터 존대요. 예. Я у него спросила, когда вы хотите спать? Он говорит, как только начинается слово, он говорит, я засыпаю. 그래 내가 당신 머리에 손을 얹고 주 예수 그리스도로 명하노니 졸리게 만든 흑암은 결박하고 떠나 가라 하고 선포하라고 했어요. 네. И я ему научила, как он молился с повелением, что я сказала, что возложите руки на голову и молитесь во имя Иисуса Христа, изгоняя все бесы, всю тьму, которая не дает не слушать слова и дает уснуть. Во имя Иисуса Христа прочь. 그때 그 다음 주에 제가 그 학교에 찾아갔더니 저를 만나더니 너무 기뻐하면서 목사님 드디어 제가 이제 안 좁니다. 그러더라고요. 네. И на следующей неделе я пошел опять снова в эту школу, встретился с преподавателем, и он говорит, ой, пастор, знаете, я в этот раз не уснул. 자기가 진짜 머리에 손 얹고 기도를 했는데 그때 머리에서 뭔가가 떠나면서 자기 기분이 상쾌해지더래. 그때부터 안 졸리대. 네.
И он даже он засвидетельствовал, что я, как, говорит, я помолился, возложил руку, помолился, и он, говорит, почувствовал, что что-то меня отходит, и вдруг я обрел такое хорошее состояние. 여기서 끝나지 않고 계속 다른 학교로 문이 계속 열렸어요. Но на этом все не закончилось. Двери стали еще больше открываться, разные учебные заведения. 그래갖고 저는 한 달에 한 번씩 이 선생님들을 다 한 곳에 모이라고 했어요. Что, как сделал? И как я сказал, что собрал один раз в месяц, собрал всех преподавателей. 그래서 이제 내가 다 못 가니까 이제 당신들이 전도해라 그랬어요. Я сказал, что я не могу теперь ходить в разную школу, поэтому давайте вы будете проповедовать. 그래서 그 선생님들을 모아놓고 집중 훈련시키기 시작한 겁니다. 네. Собрав всех учителей с разных учебных заведений, и мы с ними проводили сосредоточенное обучение. 그러니까 이 복음이 막 퍼져가면서 더 많은 선생님들이 몰려오기 시작했어요. 네. Благая весть все больше и больше распространялась, и преподаватели стали еще больше приходить на это собрание. 자, 여러분, 이렇게 하나님이 준비하는 제자를 만나면 그 뒤에 어마어마한 황금무장이 기다리고 있는 Таким образом, если мы встретим того ученика, который подготовлен Богом, мы увидим за этим учеником есть подготовленный, увидим золотую жилу. 거예요. 예. 그래서 이 바울이 바로 이 제자들 데리고 그 회당으로 들어가. И также апостол Павел, собрав учеников, он идет в синагогу. 여기서 바울이 3개월 동안 하나님 나라에 관하여 강론하고 권면했어요. И пойдя туда, в синагоге, он учил на протяжении м, а, сколько-то лет о Царстве Божьем. 왜 3개월이었을까요? 3 месяца. Почему именно 3 месяца? 제자가 나오길 기다린 것. Он ожидал, когда выйдут ученики. 자, 드디어 시간표가 왔죠. И, наконец, настало расписание. 어떤 사람들이 마음이 굳어갖고 순종하지 않고 이 복음을 막 비방하는 거. Были люди, которые имея твердое сердце, затвердевшее сердце, были те, кто противились благой вести. 예. 그래서 바울은 거기서 중요한 결단을 합니다. И в этом тогда Павел принимает очень важное решение. 이 복음을 기뻐하는 제자들만 따로 데리고 그 비방자들을 떠나서 예, 이 따로 제자를 세우게 됩니다. Павел оставил людей, которые злословили, отделил учеников и ежедневно проповедовал училище. 자, 여러분이 그 황금어장에 가서 복음을 전하면 처음엔 반응이 좋은데 그 중에 꼭 박해가 на옵니다. Также у нас тоже может быть такое, нашли золотую жилу, там вы проповедуете, м, казалось, что все хорошо, но и обязательно выйдут люди, которые будут сопротивляться. 자, 그때는 여러분 진짜 제자를 찾는 시간이에요. Но именно тогда это тот момент, когда можем обнаружить настоящего ученика. 이 반대와 박해가 나오면 그것과 상관없이 나는 복음 운동을 하겠다는 제자가 발견됩니다. Потому что когда есть гонение или притеснение, выйдут ученики, которые, несмотря все на это, войдут в банк и будут идти ради проповедования благой вести. 그러니까 여러분 황금어장 캠프를 하다가 이런 반대에 부딪히고 박해를 받으면 여러분은 기뻐하시면서 제자들을 따로 세우셔야 돼요. Когда вы проводите кемп в Золотой Жиле, для нас гонение, притеснение — это еще шанс, чтобы, наоборот, должны радоваться, что там, потому что и вы находить учеников, в общем. 그래서 바울은 이 제자들을 따로 두란노 서원에 손으로 옮겨서 모아서 이제 집중 캠프를 시작한 겁니다.
Апостол Павел отделил учеников и проповедовал в училище некого тирана. 자, 이제 본격적으로 전도 운동할 시간표 온 거죠. И наконец-то настало расписание вести главный важный кемп. 예, 그렇습니다. 그래서 바울은 이 두란노 서원에서 2년간 날마다 복음을 강론합니다. И что в училище тирана апостол Павел ежедневно проповедовал на протяжении 2 лет. 예, 그때 어떤 일이 일어나죠? Тогда что случилось? 자, 사도행전 19장 10절에 보니까 아시아에 사는 자는 유대인이나 헬라이나 다 주의 말씀을 듣더라. В Деянии 19:10 сказано, что все жители Асии слышали проповедь о Господе Иисусе. 그러니까 이 에베소를 중심으로 해서 소아시아, 지금의 튀르키예 땅 전역에 이 복음이 확산돼요. То есть это благая весть в Асии, то есть благая весть распространилась в Малой Асии. 예. 여러분, 황금어장에서 우리가 집중 캠프를 하게 되면 이 복음이 전 지역으로 확산되는 겁니다. Когда мы сосредоточенно ведем кемп в Золотой Жиле, то благая весть, она распространяется, 이게 캠프의 기준이에요. 예. распространяется еще больше. Это есть критерий кемпа. 근데 언제까지 캠프하면 되겠냐? До какого момента вести кемп? 이 지역 사람이 다 복음 들을 때까지. 예. До тех пор, пока все жители той местности не услышат Евангелие. 이 지역 사람 전체가 복음 들을 수 있는 이 복음 전하는 제자들이 일어날까지. 예. До тех пор, пока услышат все жители той местности Евангелие, и среди них утвердятся ученики. 그러니까 에베소에서 바울의 사역은 제자를 키우는 사역이었어요. И служение Павла в городе Ефес это было служение, где было утверждено ученики. 그래서 그 제자들이 전 지역으로 흩어져서 말씀 운동을 펼친 거죠. 예. И что затем ученики распространили по всему местности и проповедовали. 자, 여러분이 전 지역을 돌아다니는 것도 필요하지만 그건 한계가 있어요. Конечно, нам тоже следует ездить и входить в другие города, но есть, конечно, предел. 예수님이 하셨던 방법, 바울 사도가 했던 방법이 무엇입니까? Какой же способ был Иисуса и способ Павла? 제자를 키워서 그 제자들을 파송하는 것. Взращивали ученика и отправляли. 자, 여러분은 러시아 전 지역에 제자를 파송할 수 있는 캠프를 하시기 바랍니다. И это значит, что и вы можете вести кемп, а, взращивая ученика, отправлять учеников во всех местностях в России. 자, 바울이 에베소에서 계속 복음 운동하니까 어떤 역사가 났습니까? Когда апостол Павел вел проповедование в Ефесе, какие дела случались? 예, 병든 자들이 치유되는 치유 캠프가 일어났어요. Произошло исцеление, действие исцеления, когда больные люди исцелялись. 그야말로 치유의 축제가 일어나요. Произошло фестиваль исцеления. 예, 하나님이 바울의 손으로 놀라운 능력을 행하게 하셨어요. Господь совершал великие дела, когда Павел возлагал руки. 심지어 사람들이 바울의 몸에서 손수건이나 앞치마를 가져다가 병든 사람한테 얹으면 그 병이 떠나고 악기도 나갔어요. Происходили такие дела, что даже когда трогали за одежду Павла или что-то брали, исцелялись больные. 그리고 그 지역에 마수라는 자들의 거짓이 드러났어요. И в этом же городе были люди, у которых 그러니까 이 우상 숭배 운동하는 이 사람들이 다 가짜인 게 드러난 거죠. то есть раскрылся те люди, которые обманчиво обманывали людей, и это все раскрылось. 흑암 문화가 꺾이는 캠프가 되는 거예요.
То есть произошло кэмп, когда разрушилась культура тьмы. 그러니까 많은 사람들이 와서 자기 죄를 자복하고 회개했어요. 예. Многие люди приходили и каялись в своих грехах. 그리고 이 마술을 행하던 사람들이 책을 모아가지고 와서 모든 사람 앞에서 불살라버렸어요. Э, м, Небес. М, 자, 성경에 있는 그대로입니다. м. 네, 사도행전 19장 19절, 19절 Мгм. 읽어보세요. 네. 19 стих, книга Деяния. «И занимавшиеся чародейством довольно многие, собрав книги свои, сожгли перед всеми». 예. 그러니까 우상 숭배를 사람들이 버리게 된 거죠. 네. И таким образом, что сделали люди? Отбросили идолопоклонство. 그리고 20절에 보세요. 주의 말씀이 힘이 있어 흥왕하여 세력을 얻었다. 20 стих. «С такой силой возрастало, возмогало слово Господне». 이 말은 막 곳곳에 말씀 운동이 퍼져가고. 네. Это говорит о том, что Слово Божие, благая весть, она распространялась. 그러니까 뭐, 현장마다 다락방이 세워진 거죠. 네. Иначе говоря, распространялась горница. 또 만나면 막 팀 사역이 이루어지고. 네. Когда встречались, происходило действие служения, командного служения. 집에서는 미션홈이 만들어지고. А дома совершались поместной церкви. 또 직장에는 전문교회가 세워지고. 네. А на работе утверждались специализирующие церкви. 또 지역마다 지교회가 세워지고. И также по местностям утверждались церкви. 계속 말씀 운동이라는 캠프가 일어나고. 네. Таким образом, через движение слова проводилась кэмп. 그래서 바울이 전하는 말씀이 막 살아 역사하는 일이라는 거. Произошло такое действие, слово, которое проповедовал Павел, оно действовало. 러시아 전체 이런 일이 일어나야 되겠습니다. Верю, что и в России такое действие должно произойти. 그것만이 러시아의 흑암을 꺾는 방법입니다. То именно этот способ есть способ разрушить тьму, который действует в России. 말씀 운동이 퍼져갈 때 공중권세를 잡는 흑암이 땅으로 떨어지는 것. Когда движение слова распространяется, тогда разрушаются силы тьмы. 자, 이런 집중 캠프가 여러분의 현장에 일어나기를 축원합니다. Благословляю, чтобы такой кэмп произошло и в вашей местности. 네, 결론 맺겠습니다. Заключение. 자, 이런 응답을 받고 나면 그 다음에 어떻게 해야 됩니까? Если получим такой ответ, то далее что следует? 바울은 21절에 보니까 이 일이 있은 후에 바울이 뭐냐면 로마도 보아야 하리라 그랬어요. 21 стих. После всего этого Павел сказал, что я должен видеть Рим. 바울은 다음 사명을 향한 준비를 했죠. Павел готовился к следующей миссии. 자, 먼저는 바울이 그동안 1차, 2차 캠프였던 그 현장들을 다 돌아보는 겁니다. Первым делом он обошел все местности, которые ходил при первом, втором путешествии миссионерства. 그래서 지난번에 그 아시아 땅은 바울이 다 돌아봤기 때문에 이제 이번에는 마게도냐와 아가야를 자기가 가서 거기 가서 제자를 홍입하는 캠프라. При первом путешествии он был в Азии, и после всего этого он идет в Македонию, в 네. Ахаю и в Македонию 네. проповедовать там и утверждать учеников. 여러분 알다시피 마케도냐에는 뭐 빌립보 또 데살로니가 베레아 뭐 이런 지역이 있죠. 네. В Македонии есть такие местности, как вы знаете, Филипповой, Фессалоника, Верия. 또 아가야 지방에는 여러분이 알고 있는 고린도가 있습니다. 네. А в Ахае есть местность Каринф. 자, 이런 지역들을 바울은 먼저 가고자 계획을 세우고 И апостол Павел запланировал в первую очередь пойти в эти места 왜냐 제자를 확립해야 돼. для того, чтобы утвердить учеников.
그리고 바울은 두 번째로 거기 갔다가 후에 로마도 보아야 하리라 이랬어요. И во-вторых, после того, как он побудет там, он сказал, что я должен видеть Рим. 왜 로마를 가고자 했을까요? Почему он же сказал, что я должен увидеть Рим? 로마서 15장 23절에 그 이유가 나옵니다. Римлянам 15 главе, 23 стихе говорится о причине. 로마에 있는 교회들의 후원을 받아서 바울은 땅끝인 스페인까지 가고자 했다. Апостол Павел, получив отправление от римской церкви, он сказал, что я должен дойти до Испании. 그래서 사도행전 1장 8절에 예수님께서 말씀하신 대로 땅끝까지 가고자 했던 거죠. Как говорится, Деяние 1:8, апостол Павел хотел пойти до конца. 자, 이 당시 사람들의 머릿속에는 그 땅끝이 스페인이었어요. Для людей, вернее, конец земли для этих людей был где? Испания. 자, 그럼 오늘날 여러분은 뭐 땅끝이 어딘지 아시죠? В нынешний день мы знаем, где конец земли. 세계 237개 나라, 미전도 5천 종족입니다. Мы с вами, для нас конец земли это 237 стран, не 5000 племен. 여러분의 땅끝은 어디입니까? А для вас где конец земли? 바울은 자기의 인생 전체 속에서 그 땅끝까지 가고자 하는 선교 계획을 갖고 움직였어요. Апостол Павел имел такой кэмп миссионерства и хотел пойти обязательно до конца 그러니까 земли. 바울은 응답받은 거기서 머물지 않고 새로운 응답을 향하여 또 가고자 했다. Апостол Павел не останавливался на нынешних ответах, чтобы получить еще новые ответы, он стремился идти дальше. 진짜 그렇게 됩니다. И так и было. 여러분의 가슴 속에도 그런 세계복음화의 소원이 있을 줄 압니다. Я верю, что и в вашей душе есть, несомненно, такая жажда идти до края земли. 황금어장 캠프가 여러분 현장 일어나기를 축복합니다. Благословляю, чтобы в вашей местности произошло кэмп золотой жилы. 4번에 걸쳐서 캠프에 대한 특강을 할 수 있는 기회가 주어진 거 저한테는 행복한 시간이었습니다. Для меня тоже было радостью, что провести такой особенной лекции о кемпе в духовной 여러분을 만나게 семинарии. 된 것 또한 저한테는 축복입니다. И для меня является благословение, что Господь дал такое благословение встречу с вами. 여러분을 위해서 기도하겠습니다. Я буду молиться за вас. 기도합시다. Давайте помолимся. 하나님께 감사드립니다. Господь, мы благодарим Тебя. 우리 러시아의 소중한 제자들을 만나게 하시면 감사합니다. Господь, благодарим, что Ты даровал благословенные встречи с учениками России. 성령의 역사로 러시아 전체에 그리스도의 빛이 비추어지는 캠프가 계속되게 하옵소서. Господь, действием Духом Святым благослови, чтобы над Россией постоянно был кемп. 주의 제자들이 움직이는 곳마다 하나님의 나라가 임하고 흑암이 무너지게 하옵소서. Там, где, Господь, идут ученики, благовестники, пусть разрушается тьма и сходит Твое Царство Божье. 그리스도의 빛의 절대망대가 세워지게 하옵소서. Благослови, чтобы свет башни воссиял над Россией. 또한 우리 모든 제자들이 그리스도를 늘 누리며 행복한 삶을 살아가게 하옵소서. Господь, благослови всех благовестников, чтобы каждый из них мог наслаждаться Христом и был счастлив. 예수님의 이름으로 축복하며 기도합니다. Благословляю и молюсь во имя Иисуса Христа. 아멘. Amen.